На сцене Яков Почерников, город Иваново, руководитель Ирина Сергеевна Доспехова. Отрывок из повести Чингиза Айтманова «Свидание с сыном». Чердон, прижатый к решетке перрона, смотрел поверх моря голов на красные вагоны бесконечно длинного состава. «Султан! Султан! Сын мой, я здесь! Ты слышишь меня?» — кричал он, воздевая руки через ограду. Но где там было докричаться? Железнодорожник, стоявший рядом с оградой, спросил его: «У тебя есть конь?» «Да», — ответил Чердон. «А знаешь, где сортировочная станция?» «Знаю, в той стороне». «Тогда вот что, папаша, садись на коня и скачи туда. Успеешь, километров 5, не больше. Эшелон там остановится на минутку. Там и попрощаешься с сыном. Только скачи быстрее, не стой». Чердон метался по площади, пока нашел своего коня. И помнил лишь, как рывком развязал узел чумбура, как вдел ногу в стремя, как ожег бока лошади камчой и как, пригибаясь, понесся по улице вдоль железной дороги. По пустынной гулкой улице, пугая редких прохожих и проезжих, он мчался, как свирепый кочевник. Только бы успеть, так много надо сказать сыну», — думал он, и, не размыкая стиснутых зубов, произносил мольбу и заклинание скачущего всадника. «Помогите мне, духи предков! Помоги мне, повелитель коней Камбарата! Не дай споткнуться коню! Дай ему крылья сокола! Дай ему сердце железное! Дай ему ноги оленьи!» Миновав улицу, Чердон выехал на тропу под железнодорожной насыпью и снова припустил коня. До сортировочной станции оставалось уже недалеко, когда сзади его стал настигать шум эшелона. Тяжелый жаркий грохот двух спаренных цугом паровозов, как горный обвал, обрушились на его широкие пригнутые плечи. Эшелон обогнал скачущего Чердона. Лошадь уже притомилась, но он рассчитывал успеть. Только бы поезд остановился. До сортировочной станции осталось не так уж далеко. И страх, тревога, что поезд вдруг может не остановиться, заставили Чердона вспомнить о Боге. «Великий Боже, если ты есть на земле, останови этот эшелон! Прошу тебя, останови! Останови эшелон!» Эшелон уже стоял на сортировочной станции, когда Чердон сравнялся с хвостовыми вагонами. А сын бежал вдоль состава, навстречу отцу. Увидев его, Чердон спрыгнул с коня. Они молча бросились в объятия друг друга и замерли, позабыв обо всем на свете. «Отец, ты прости меня, я ухожу добровольцем», — проговорил султан. «Знаю, сын. Я обидел сестер, отец. Пусть они не забудут обиду, если могут. Они простили тебя. Ты на них не обижайся. Не забывай их. Пиши им, слышишь? И мать, не забывай». «Хорошо, отец». На станции одиноко стукнул колокол. Надо было расставаться. В последний раз отец глянул в лицо своему сыну, и на мгновение увидел он свои черты. Себя, еще молодого, еще на заре юности. Он крепко прижал его к груди. И в ту минуту всем своим существом он хотел передать сыну отцовскую любовь. Целуя его, Чердон приговаривал одно и то же: «Будь человеком, сын мой, где бы ты ни был, будь человеком, всегда оставайся человеком». Вагоны дрогнули. «Чердонов, отправляемся!» — крикнул ему командир. И когда султана на ходу затащили в вагон, Чердон опустил руки, потом повернулся и, припадая к потной, горячей гриве коня, зарыдал. Он плакал, обнимая шею коня, и так сильно содрогался, что под тяжестью его горя копыта коня переступали с места на место. Железнодорожники молча проходили мимо. Они знали, почему в те дни плакали люди. И
только станционные мальчишки, вдруг присмирев, стояли и с детским любопытством и состраданием смотрели на этого большого, старого, плачущего человека. Солнце поднялось над горами на 2 тополя, когда Чердон, миновав малое ущелье, выехал на широкий простор холмистой долины, уходящий под самые снежные горы. Дух захватил Чердона. На этой земле жил его сын.